Привет! Меня зовут Людмила, и вы на моем канале Людмила Шпакова в потоке. Ну и сегодняшний наш с вами разбор называется так. Почему он молчит? В чем истинная причина тишины? Сегодняшний разбор на 3 позиции. Пожалуйста, загадывайте своего мужчину. И, как обычно, мы начнем с сигнификации, для того, чтобы вы его узнали. Ну и узнали, да, и, собственно, получше узнали, получше разобрались в каких-то его внутренних энергиях, внешних энергиях, мыслях и так далее, что из себя представляет человек, для того, чтобы знать, как с ним дальше себя вести. Значит, после сигнификации посмотрим, как этот человек к вам вообще относится. Да, потому что, ну, это по-настоящему важно в таких вопросах. Да, в принципе, уже это отношение покажет, чего это он у нас замолчал. И, конечно, ответим на наш главный вопрос, почему человек молчит, в чем истинная причина его тишины. Не хочет или не может, да, собственно говоря. Итак, двоечки, троечки идут у нас в ожидании. Начинаем с единичек. Кто к нам пришел? Кто к нам пришел? Угу. Сейчас разберемся. Так, вы знаете, здесь человек очень сильно привязан к своему роду. Здесь или мужчина, который сильно зависит от своей матери, да, может быть, она жива, и она до сих пор руководит всеми его действиями. Или же этот человек принадлежит какому-то серьезному клану. То есть он действует, исходя из того, что решит какое-то вот общее собрание его родственников. Да? Или там существуют определенные традиции, согласно которым он что-то может делать или что-то не может делать. Вот, то есть здесь человек, который, в принципе, ну, мало что решает самостоятельно, потому что ему говорят, что делать, и после этого он уже делает. У него очень много женских энергий. Это человек, который любит какую-то домашнюю деятельность, приготовить покушать, может быть, убраться, может быть, знаете, там, с детьми повозиться и так далее. Но при этом он очень сильно это скрывает, он очень сильно, ну вот, пытается как-то, знаете, прикрыть вот эти женские энергии. Они же неплохие, они хорошие, но почему-то он считает, что это плохо. И он пытается всем показать некого мечевого короля. И он может намеренно дома не выполнять никакой домашней работы. Говорить, это не мужское дело, там, стирать не мужское дело, убирать не мужское дело, делай все сама и так далее. Именно вот потому, что у него заложено какое-то такое понимание, что мужчина это все делать не должен. Но он очень сильно это любит. Потому что у него внутри пентаклевая королева, да, то есть королева, которая любит вот эти вот все домашние дела, домашнюю работу, готовку, уборку и так далее. Вот, кстати, мужчина может быть девой, козерогом или тельцом по знаку зодиака. Вот, значит, что еще о нем говорят? Но здесь на самом деле ощущение, что пришел такой маменькин сыночек, потому что здесь во всем отсылка к какому-то детству и к тому, что он жертва. Он будет искать для себя сильную женщину, к которой он сможет прикрепиться, да, в принципе, всю свою жизнь он будет подбирать именно таких женщин, к которой он сможет прикрепиться, да, и которая сможет за него что-то решать. Вот этот человек, это не то чтобы прям Альфонс, да, я бы не сказала, что он Альфонс, то есть он работает, он зарабатывает, но это человек, которому требуется жесткое руководство.
Возможно, он с детства привык, что такая давлеющая мама, контролирующая, все время ему говорит, что ему нужно делать, что ему не нужно делать. И он вот без мамы, без некой женской, ну вот сильной женской фигуры, да, он не может принимать какие-то решения. Поэтому и в жизни для союза он будет искать себе женщину сильную, которая старше его, как правило, да, которая будет диктовать какие-то условия его жизни. Значит, этот человек склонен к так называемому сталкерству, да, то есть к, как бы это сказать, знаете, как бы выразиться правильно. Он заходит в интернет и начинает искать информацию о людях, которые его интересуют, как правило, о женщинах. Да, он сталкерит определенного человека, выискивая на разных сайтах о нем информацию, в разных социальных сетях. И для него, простите, для него это нормальная ситуация, для него это обычная жизненная ситуация, когда он, ну, как бы готовится к общению, да, для того, чтобы мне с тобой общаться, для того, чтобы дальше развивались отношения, я должен о тебе знать как можно больше, как бы подготовиться. Ну, вот у него такая фишка существует. Вот, хорошо. И, естественно, в начале отношений, если вы находитесь в каком-то начале отношений, да, здесь мужчина может не показывать свою зависимость от мамы, не показывать где-то свою инфантильность, а наоборот показывать, какой он бравый, как у него все получается. То есть здесь у нас павлинистый мужчина, распушающий хвост, хвалящий себя. А вот эту вот историю, что я сам ничего не могу решить, примите за меня решение, вот эта история, она всплывает гораздо позже. Возможно, когда он в союзе с женщиной уже начинает жить с ней вместе, да, вот тогда она понимает, что он все время боится что-то брать на себя, ему нужна буквально команда некая, да, от нее. Хорошо, ладно, переходим к вам, да, переходим к вам. Как этот человек к вам относится? Как этот человек к вам относится? Как он к вам относится? Ну, непонятно, чего он молчит, если честно, потому что карты показывают нам, что или у вас начало отношений, или эти отношения весьма поверхностные. Да, я не вижу, что между вами что-то такое глубокое и серьезное. Или это знакомство по работе с человеком, где вы встречаетесь часто, да, но толком друг друга не знаете. Или это какое-то недавнее знакомство, когда вы друг друга только узнаете. Потому что в его отношении к вам, да, лежит некое желание вас завоевать. То есть человек еще вас не завоевал. Ему хочется вас завоевать, хочется, чтобы вы были его женщиной. Причем он достаточно серьезно к вам относится, пентаклевой королевой. Ну, это буквально женой. Да? Я хотел бы, чтобы она была моей женой. Вы очень хорошо подходите, видимо, на эту роль. Вот, значит, и хочется завоеваний, хочется каких-то действий в вашу сторону. Человек здесь очень много фантазирует насчет вас и очень много планирует вашего совместного будущего. Как будто бы, знаете, вот он в фантазиях своих погружается не в какие-то эротические темы, а в темы будущего. Вот как бы у меня с ней было. Да, вот мы с ней купили бы дом, вот мы с ней сделали бы вот такой бизнес, вот наши дети. Да, то есть вот он в голове придумывает какие-то такие картинки. Значит, по сути, да, а что в чувствах у нас? Что у нас в чувствах? Очень сильная зависимость от вас.
Очень сильная зависимость от вас, от того, что вы скажете, и от вашего отношения к нему. Если честно, я не вижу чувств конкретно к вам. То есть карты не показывают его чувств к вам. Ощущение, что вы есть некий план, да, то есть здесь мужчина, проанализировав общение с вами, вас саму, принял для себя решение, что вы ему подходите. Это не исходя из каких-то чувств и не исходя из какой-то страсти. То есть вы ему подходите, он так решил. И все его завоевание, оно строится на том, что вы будете хорошей женой, что вы будете какой-то основательной, что вы сможете давать ему вот эти указания, рекомендации, куда ему двигаться по жизни. Вот. И по сути он как бы вас выбрал. Да? И когда я спросила о чувствах, карты дают необходимость ваших эмоций, необходимость ваших чувств. То есть человек заинтересован в том, чтобы вызвать ваши чувства. Но о своих ни слова. О своих ни слова. А он вас выбрал головой, но совершенно не какими-то чувствами, не сердцем и не эмоциями. Хорошее отношение к вам, но хорошее отношение как к пентаклевой королеве. Женщина, которая может со мной строить жизнь, женщина, которая может зарабатывать и вкладываться, и которая умеет принимать правильные решения. Что мне необходимо, говорит он. Ну, то есть неплохое и нехорошее отношение. Оно как бы слишком ровное для человека, ну, который замолчал вообще, да, который пытается вызвать какие-то эмоции. Вот, то есть у него, если мы говорим еще о его чувствах, да, присутствует некая обида на вас, обида за ваше то ли бездействие, то ли равнодушие в его сторону. Обида присутствует, но это, пожалуй, такое единственное явное чувство. И мечты о совместном будущем, но без чувства любви и без чувства какой-то эмоциональной привязанности. Очень странно. Очень странно все выпадает. Хорошо. Чего же мы молчим? Почему же ты замолчал, дружок? Давайте посмотрим, почему он молчит. Истинная причина его молчания. Угу. Учит вас, как надо себя вести. Такие все ёкарные баба и учителя, да, пошли. Угу. Так, вот смотрите, почему он замолчал. Ну, это такой момент дрессировки вас. Он очень скоро появится. Этот человек очень скоро появится, потому что здесь идут энергии действия, да, когда человек действительно хочет проявиться и хочет пообщаться. Лиса пришла, если что. Да, видите, что? Ну, замечательно. А вот, а нет здесь твоей лежаночки. Нет твоей лежаночки, моя дорогая. Давайте сейчас мы подвинем ее лежаночку, да? Лисонька, ложись. Она сегодня устроила, значит, бунт на корабле. Сказала, что работать она не собирается, что она собирается со своей сестренкой, с Фрей, играть, во-первых, потом валяться, лежать. А на работу она сегодня решила не приходить. Но, видите, да? Видите, все-таки передумала. Все, хорошо. Продолжаем, мои дорогие. Сегодня Лиса все-таки будет присутствовать на нашем с вами разборе, поэтому продолжим. Значит, мужчина молчит. Почему? Потому что вас надо проучить, потому что вы слишком самоуверены, потому что у него не удается вас обмануть. Он говорит о том, что у него был какой-то план,
да, и это план по 7 мечей, ну, нифига не положительный, если честно, для вас. То есть это действительно какой-то обман, это какое-то обведение вокруг пальца. Но вы ему обмануть вас не дали. Была некая ситуация, в которой он понял, что не так все будет просто и не так все будет легко, что вы научены каким-то горьким опытом. Может быть, конкретно с ним был этот опыт, а может быть, этот опыт был с кем-то другим. И вы лишь на первый взгляд казались ему такой, знаете, быстрой победой, наверное. Вот. А сейчас он уже понял, что все будет непросто, что женщина вы достаточно жесткая, что вы очень умны, вы вся мечевая, дальше некуда. То есть вы сначала думаете, потом делаете, и не так-то просто вызвать у вас какие-то чувства. Вот, соответственно, он здесь замолчал в целях науки, в целях того, чтобы вы подумали и сами догадались. А чего она догадаться-то должна? О чем? Значит, вы должны догадаться, что он вас выбрал как свою императрицу, но в ваших отношениях главным будет он. Здесь серьезные намерения на самом деле у мужчины, просто чувств никаких нет. Это очень сильно смущает, если честно. Вот, значит, он молчит для того, чтобы вы поняли, что он будет главным в ваших отношениях. Для того, чтобы манипулировать вами по магу, для того, чтобы управлять событиями внутри вашего союза. Вот, значит, вы должны сейчас очень сильно скучать с его точки зрения. Вы должны отключить голову и погрузиться исключительно вот в эти эмоциональные потоки, да, когда тянет к человеку, когда определенная зависимость возникает. Именно поэтому он молчит, чтобы вот это все могло внутри вас сформироваться. Вскоре он появится. Так или иначе, да, это будет какое-то резкое появление или письмо посреди ночи, или если вы работаете вместе, подойдет ни с того ни с сего, начнет разговаривать с вами, да, то есть это что-то будет внезапное, неожиданное для вас, и это будет проверка, созрели или не созрели. То есть поняли ли вы, что теперь он ваш господин, или вы все еще ерепенитесь и строите из себя мечевую королеву. Вот, значит, вот поэтому он молчит. То есть причины его тишины никакой иной нет. Здесь идет воспитательный процесс, очень незрелого. Я не скажу, что сильно мудрого. Да? Он может быть умен на самом деле в плане построения бизнеса, работы какой-то, участия в неких проектах, да, то есть он может быть умен в этом случае, но то, что у него не хватает мудрости, понимания какой-то психологии, прежде всего человеческой, да, не женской психологии, о которой вот на каждом углу кричат, а вот именно человеческая психология. Вот этого ему не хватает. Именно поэтому он здесь собрался воспитывать и дрессировать взрослую состоявшуюся женщину. Ну вот как-то так, мои дорогие, ждите, здесь товарищ появится. Так же, как наша Лиса появилась из ниоткуда, да, мой золотой работник, так и ваш товарищ внезапно передумает и вернется. Хорошо, двоечки, двоечки. Кто к нам пришел? Здесь человек чувствует себя запертым в клетке. Он повсюду говорит о том, какой он, в чем его клетка, сейчас посмотрим, да, повсюду говорит, какой он хороший и какие все вокруг плохие. Ну, здесь клетка – это, скорее всего, брак. Да, это брак, из которого, как он говорит, ему никогда не выбраться, потому что у него там 10 детей по лавкам разложены. И значит, и жена, судя по всему, похожа на такого, знаете, цербера, который его держит. Здесь, скорее всего, брак. И мужчина говорит
вам о том, что он, ну или говорил, да, о том, что он находится в браке, и он говорил о том, что ну, он не может развестись, у него абсолютно нет никакой возможности это сделать. Также он все время говорит о том, какой он хороший и какие все остальные плохие. Плохая его жена, плохая его теща, плохие сотрудники по работе, значит, плохие его друзья. И вот он один просто с крыльями ангела живет на этой планете. Значит, у этого человека действительно все вокруг него плохие люди. Сам он очень ленивый. Ленивый фантазер, ленивый мечтатель, человек, который проводит свои дни, да, в каких-то фантазиях о том, что могло бы быть, но не сбылось. Человек, который живет по нижним чакрам, при этом считает себя очень высокодуховным человеком. То есть он может разговаривать на какие-то высокоинтеллектуальные, высокодуховные темы. Он может читать некую интересную литературу, да, философского содержания, эзотерического содержания и с вами беседовать об этом прям днями и ночами напролет. Но при этом живет он по нижним чакрам. Этот человек сначала потворствует своей инстинктивной природе, да, то есть, например, если это женщина, то его интересует сексуальное отношение прежде всего с ней, а уже потом все остальное. Если это некая ситуация, он всегда выберет себя, свое благо, свои удовольствия, деньги для себя, но никогда не для кого-то другого, да, никогда он никому не поможет. Прежде всего я и только я. И удовлетворение самых первичных потребностей. Покушать, выпить, переспать с кем-то. Да, вот первично для него это некие удовольствия его тела, ну, зарабатывание на эти удовольствия, да, а потом уже все остальное. Но при этом я, честно говоря, не вижу, чтобы он как-то особенно зарабатывал. Если он действительно женат, и вот эта клетка – это его жена, ну, семья, вернее, простите, да, то там зарабатывает-то жена. Потому что здесь есть пентаклевая королева, которая приносит деньги в дом. Клеткой может быть родительская семья. Да, то есть слово «семья» – это такое вот слово, которое имеет широкое значение. Это может быть родительская семья, где есть мама, которая зарабатывает для него деньги, для такого великовозрастного кубкового короля. Вот. Значит, а он у нас мечтает, он у нас лежит на печи, что-то ждет, ну, наверное, да, когда ему 33 года исполнится, и он сможет с этой печи встать и наконец-то пойти что-то там сварганить в своей жизни. Мечтает о путешествиях, мечтает о каких-то дорогах. Может быть, этот человек любит водить автомобиль, мотоцикл. То есть у него здесь какие-то дороги, скорость. То есть вот он постоянно о чем-то таком мечтает. Хотел бы и то, и другое, и третье. Ну, очень такой странный мужчина, если честно, очень странный мужчина. И сейчас он находится в периоде в своей жизни, когда высшие силы его немножечко то ли начинают учить, то ли уже учат не проводить свою жизнь вот в этой ленности и фантазиях. То есть они ему создали какую-то ситуацию или вот-вот создадут эту ситуацию, когда ему придется поднять свою попушку, да, и начать уже что-то делать. То есть вот-вот эта ситуация в его жизни возникнет, или она уже возникла. Так, вот что так некрасиво все висит. Итак, хорошо, если узнали персонажа, давайте смотреть, как же он к вам относится. Как же он к вам относится?
кто бы сомневался, слушайте, вы такая новая весна для него. Вы для него новая весна. Естественно, если человек женат, то вы, может быть, свободная, может быть, тоже замужняя, но вы совершенно точно не его жена. Да? То есть вы женщина со стороны, на стороне, можно так сказать. Он говорит о том, что с вами он почувствовал свою свободу, он почувствовал какую-то новую весну своей жизни, он почувствовал, что у него выросли новые крылья, есть возможность дышать, эмоционировать, получать какую-то радость от вообще происходящих событий. Вот, ну, то есть здесь идет отношение к вам как женщине, в которую он влюблен. Я бы сказала, что это какая-то такая влюбленность. Влюбленность здесь, ну, пока из того, что я вижу, платоническая. Он увидел ваш образ, и этот образ как-то, знаете, удивительным образом совпал с тем, что он хочет от женщины. Жена уже образу не соответствует. Если жены нет, а это мама, да, ну, тем более хочется вырваться из-под опеки. И вы есть некая весна, у него есть ассоциация с вами, да, это цветущее дерево, это вот когда на дереве появляются цветы белоснежные, розовые, красивые, да, и вот это вот ощущение какого-то счастья, радости, что вот она новая жизнь, это так прекрасно. Вот у него такое к вам отношение. Вы в нем зажгли новые энергии, да, вы его заставили возродиться, и с вами он увидел, что мир может быть раскрашен какими-то приятными красками, да, стал мечтать о чем-то новом. Ну, короче говоря, вы для него человек, выход, да, выход из какой-то застоявшейся энергии. Вы своей энергией позволили ему выйти из осени его жизни. Ну, то есть вы весна, а он находился в осени. Вот он, о чем он нам говорит. Вот, значит, еще какое его отношение к вам? Очень много страсти. Очень много страсти, которая его просто сжигает изнутри. И этот человек почему-то, да, может быть, он что-то слышал о магии, может быть, он занимается магией, но этот человек пытается вам внушить свою страсть. Как будто бы, знаете, он что-то слышал о фаерболах, например, да, при помощи которых можно передать свои мысли, свои эмоции другому человеку. И здесь показано, что этот человек пытается собрать свою собственную страсть и вам ее передать по определенным каналам энергетическим. Так что, если вы вдруг чувствуете, да, что вы залипли на нем, ну, например, да, логически вы понимаете, что мужчина вам не подходит. Ни внешне, ни интеллектуально, ни финансово, да, ни вообще, потому что он может быть женат. Но, тем не менее, вы о нем постоянно думаете. И думаете именно с точки зрения сексуального притяжения. Да, вот как будто вы испытываете постоянно к нему какое-то сексуальное притяжение. Вы знаете, это значит, что у него получается. Если этого не происходит, значит, у него не получается. Но то, что он это делает, это однозначно. Он как будто бы, знаете, сам, сгорая от страсти к вам, он пытается эту страсть передать. Я хочу, чтобы ты тоже так это чувствовала. Я хочу, чтобы ты тоже сгорала от страсти. Вот. Ну и, конечно, он здесь очень сильно на вас облизывается. У него, скорее всего, есть ваше фото. Может быть, скачал где-то в сети, может быть, вы сами ему давали. И эти фотографии он рассматривает в разных совершенно состояниях и ситуациях своей жизни. Я надеюсь, вы понимаете, о чем я говорю. Вот. Любовь ли это? Здесь скорее, знаете, идеализация вас в сравнении с его более приземленной женой, да, тем более жена – это всегда какие-то требования. Да даже мама, да, неважно. Если он живет в семье,
и ленится, и постоянно о чем-то мечтает. Сильная женщина, которая его кормит, она приходит рано или поздно, начинает пинать и говорит: слушай, иди на работу, устройся, потерпи, ничего страшного, да, помоги, шкаф собери, еще что-то. То есть сделай какую-то мужскую работу. И вот эта женщина воспринимается как тиран, как деспот. А вы воспринимаетесь как человек, который выводит к свету, который наполняет энергией. Почему? Ну, потому что вы еще ничего не требуете. Потому что вы такая красивая, ухоженная за свой счет, да, понимающая, пытающаяся услышать, чего там у него на душе и так далее. Вы еще от него не устали, от его линии, от его безделья. И, соответственно, вот поэтому такое отношение. Да? Вроде как он влюблен, но влюблен в сравнении с той женщиной, с которой он живет. Та слишком приземленная, а вы вот такая вся воздушная и наполненная. Окей, ну чего тогда замолчал? Да? Почему ты тогда замолчал? В чем истинная причина тишины между вами? В чем истинная причина тишины между вами? Истинная причина тишины между вами. То он в этой тишине, значит, мечтает о вас, подглядывает за вами. Ну, по сути, истинная причина тишины в том, что он не знает, что ему от вас нужно, и в том, что ему нечего вам предложить, вот так, я бы сказала. То есть, по большому счету, здесь человеку нечего вам предложить, и он не совсем понимает, что в результате он от вас хочет. Ему нравится мечтать. Ему нравится думать о вас, ему нравится вас представлять в разных форматах, смотреть на ваши фотографии, на ваши изображения. Если вы общаетесь, ну, где-то, да, там по работе и так далее, слово «молчит» у нас все-таки в контексте отношений, да, то ему нравится наблюдать за вами, ему нравится общаться с вами, но он не знает, что с вами делать. И он ничего не может вам предложить. Он может, да, просто он не хочет ничего предлагать. Для этого человека он является центром Вселенной. И у него как бы нет в планах, первое, менять свою жизнь. Второе, наполнять кого-то. Он хочет, чтобы наполняли его. Все время наполняли его и подпитывали фантазии. Здесь постоянно какие-то фантазии, здесь постоянно какие-то мечты. Человек находится вот в своем выдуманном мире и живет жизнь в своем выдуманном мире. Вы в этом выдуманном мире, конечно же, являетесь очень вкусной, привлекательной для него женщиной. Просто вопрос в том, что вы там являетесь таковой, а здесь он не собирается ничего делать. Он не хочет ничего вам предлагать, он не хочет ничего для вас делать, он не хочет куда-то выводить ваши отношения на следующий этап, в какую-то близость, в понимание. Он не хочет вас слышать, он не хочет вас воспринимать, да? Он хочет лишь, чтобы вы воспринимали его, чтобы вы его слышали, принимали, жалели, да? Давали ему какое-то наполнение. То есть здесь человек хочет вашей энергии, наполниться вашей энергией. И молчит он именно потому, что встал какой-то вопрос ребром. То есть, возможно, вы как-то ему обозначили, да, что отношения – это когда вкладываются два человека. Может быть, вы говорили об эмоциях, может быть, вы говорили о деньгах, да, вы хотели какого-то вложения с его стороны. И он замолчал. Понимаете, он, возможно, не захотел ругаться, не захотел вам что-то объяснять или побоялся объяснить. И просто слился в тишину.
просто слился в тишину. Я типа не могу тебе ничего дать, мне тебе нечего предложить, и вообще я не знаю, куда идут наши отношения. Ну вот так. Такая неваляшка, а не человек. Знаете, вот в детстве, ну, у тех, кто родился в Советском Союзе, были такие неваляшки, да, у нас. Ее вот так вот толкаешь, она начинает падать, головка касаться пола и потом подниматься снова. Ну и непонятно, да, зачем она, какую функцию она несет. И вот здесь вот человек тоже такая неваляшка. Непонятно, что ему нужно, непонятно, зачем он. Вот его тыкаешь, он как бы наклоняется, потом опять возвращается. Ну, очень-очень странненький. Я бы сказала, что здесь есть эгоистичное желание, чтобы вы его удовлетворяли, дарили ему свою энергию, наполнение, удовольствие от жизни. Он бы бесконечно о вас фантазировал, вы бы поддерживали его фантазии, может быть, вместе бы фантазировали, там где-то в переписке, да, а я, ты знаешь, я представила, что мы с тобой на море, и я представила, мы взялись за руки и пошли. И вот как-то вот он живет внутри этих фантазий, и ему, по сути, вообще не надо выходить в реальный мир. Вот если бы вы все это делали и поддерживали, вы были бы для него какой-то идеальной женщиной. Но некое ваше требование, да, немножко заземлиться, выйти в реальность, да, оно его поставило в тупик, и он просто куда-то так, знаете, свинтил. Такое ощущение, что он свинтил, просто ничего не выясняя. Благодарю вас, двоечки. Вот такие объяснения у нас сегодня получены. Смотрим дальше. Троечки. Третья позиция. Кто к нам пришел? А к нам пришла перевернутая королева кубков. Да. Один из любимых моих типажей, который говорит: кружите меня, кружите. Что за мужики сегодня, девочки, пришли? Просто кино с немцами. Значит, мужчина очень капризный, который считает, что, ну, вообще-то и люди, и женщины вокруг него ему обязаны. Этот мужчина делает несколько шагов в начале отношений, проявляет свою эмоциональность, делает какие-то комплименты. И после того, как женщина попадает на крючок, он сразу уходит в какую-то оборону. Потому что этот мужчина, он ждет, чтобы женщина завоевывала его. Ему нужно, и он хотел бы, чтобы именно женщина это делала. Значит, он любит подарки, он любит, чтобы за него платили в ресторанах, он считает это совершенно нормальным. Он ухаживает за собой. Этот человек очень любит свое отражение в зеркале. И неважно, кривой он, косой, толстый, худой, это вообще не важно. Он может ходить в спортзал, заниматься своим телом, или вот просто любить себя такого лысенького, толстенького. Какой же я красавчик! Он никогда не пройдет мимо зеркала. Вот, он очень капризный, он очень обидчивый, и иногда, я думаю, вы даже не понимаете, на что. Вот какая-то любая ваша фраза, кинутая в суе, да, может оказаться причиной для ссоры, причиной для обиды. Здесь человек блокировщик. Чуть что не так, он может вас блокировать сразу же, да, во всех мессенджерах вселенной нашей. Вот. Ну и как обычно, да, те, кто блокирует, они, как правило, ждут. Когда же тот, кто заблокировал, начнет звонить откуда-нибудь МКС. Да? Вот, значит, мужчина, который... Вот такое ощущение, что он все время всем недоволен. Когда бы вы его не спросили о его состоянии, как ты себя чувствуешь, да, какое у тебя настроение, он всегда чем-то недоволен. Он всегда будет говорить: ну, блин, что-то сегодня не важно, как-то вот что-то я в депрессии, что-то у меня не получается. То есть вот он все время в каких-то таких депрессивных энергиях. И это всегда сказано, вот ответ на подобный вопрос, да, это всегда сказано для того, чтобы вы начали как раз-таки какие-то действия, да, предпринимать. Кружить нашу кубковую королеву начали.
Он не считает нужным платить за женщину, зарабатывать для женщины. Здесь мужчина, который требует или обеспечения себя, да, или же 50 на 50, то есть у него нет вот этих мужских энергий, да, изначальных, принести мамонта и отдать своей женщине, чтобы она приготовила. Нет. Он такой типа, давай лучше ты сходи на охоту, принеси мамонта, или давай, ну максимум мы вместе сходим на охоту, а я там, значит, в интернете посижу, а ты мамонта убьешь. То есть вот он какой-то, знаете, вот такой вот мальчик-девочка. Вот мальчик-девочка, мальчик-девочка с очень серьезной претензией на то, чтобы его считали настоящим мужчиной. Причем ловеласом, каким-то, знаете, мужчиной, перед которым не устоит ни одна женщина. Вот у него почему-то такое пожелание, чтобы его таковым считали. Хорошо. Ну, давайте мы с вами посмотрим его отношение к вам. Его отношение к вам. Его отношение к вам. Его отношение к вам. Угу. Ну, говорит, что влюблен. Говорит, что влюблен. А вы здесь выходите звездой. Вы или популярный человек, да, то есть вас где-то видно, где-то себя представляете, или вы человек очень творческий, очень наполненный, вы все время фонтанируете какими-то идеями. Эти идеи, они вот прям льются через вас. Может быть, это музыка, может быть, это картина, может быть, это стихи. Вы что-то все время производите. У вас есть такая, знаете, связь с божественным началом, и это божественное начало через вас, да, в мир какие-то произведения искусства выпускает. И вот этот мужчина, он влюблен в некий творческий образ. Он влюблен в вас как в звезду. Он вас боготворит, он на вас смотрит снизу вверх. Этот человек является вашим поклонником. Поклонником таланта, но не человека. Понимаете? Вот, значит, и здесь мужчина говорит о том, что вы как-то то ли давно друг друга знаете, то ли ваша история любви, она была, да, была, потом какое-то время вы не общались, не виделись, и вот вы стали общаться снова, потому что у него есть воспоминания о вас, какой вы были, да, ну типа вот была такой несмышленой, всей кубковой, такой вот не такой, как все, белой вороной, а сейчас вон в какую звезду-то поднялась. Вот, то есть у него есть какие-то такие воспоминания и мысли о неком прошлом, да, из которого вы выросли и теперь вот стали такой всей прекрасной звездой. Вот. Но этот мужчина считает, что вы его незаслуженно обидели, турнули, не приняли. Он так немножко подобижен. Да, вот его отношение к вам. Первое – восхищение как к звезде, идеализация некая, да, то есть возведение вас на некий пьедестал, радость от того, что он знает вас, и влюбленность в этот образ звезды, и в том числе обида за то, что вы его не приняли, обида за то, что вы вот как-то его подунизили, не то чтобы прям сильно унизили, да, но подунизили его достоинство. Буквально он здесь говорит, что вы зазвездились, что вы слишком много о себе стали думать, какая вы крутая, и поэтому вы вот так к нему отнеслись. Здесь мужчина говорит о том, что ваше отношение к нему
трансформировалась. Раньше вы были более легкой, более доверчивой и как-то вот к нему относились очень любовно, очень кубково. Вы ему давали то, что ему было нужно. Вот. Ну вот он здесь намекает на то, что вы чуть ли не бегали за ним сами. А сейчас вы, значит, стали чуть-чуть высокомерной, смотрите свысока, снисходительно на него, и он это очень сильно чувствует. Это какой-то ваш друг из прошлого, я бы сказала так, который, ну, безусловно, хорошо к вам относится. Это можно назвать некой влюбленностью, вот, но он тоже здесь зафиксирован в основном на себе, да, и если это какой-то возвращенец из вашего прошлого, но он пришел же не ради вас, он же пришел ради себя, да, мужчины возвращаются только ради себя, ради того, чтобы что-то получить, да, получить что-то, что раньше было дадено, вами. Хорошо. Ну и что ж ты молчишь, дружок? Что ж ты молчишь? Почему тогда он замолчал? Да, истинная причина тишины между вами. Истинная причина тишины между вами. Не может смотреть на ваш триумф. Возможно, вы действительно добились успеха. Если не в творчестве, то в чем-то другом. То есть вы реально живете круче, чем этот мужчина. Реально живете круче. И он говорит о том, что он прикладывает большое количество усилий, чтобы хоть что-то заработать, чтобы хоть как-то выжить, то ли он что-то потерял, ему сейчас нужно выживать. Ну, короче, он говорит, что он весь в борьбе за выживание находится. А вы типа здесь, знаете, так вот пальчиком пошевелили, и у вас все с неба упало. Ну, очень многие люди, глядя на успешных людей, так и думают. Ну, откуда оно упадет? С неба, конечно, да, разве что-то надо для этого делать. Вот, значит, и здесь я бы сказала, что мужчина завидует вам, потому что это элемент зависти. Я борюсь, каждый день впахиваю, каждый день прилагаю массу усилий, но высшие силы присылают мне фигу с маслицем, а она просто красивая, да, и ей все дается само. Ну, как-то так, мои дорогие. Такой мальчик у нас замечательный. Вот. И он здесь говорит нам, я не могу наблюдать за ее триумфом. Меня жаба начинает давить. Ну, я вам уже своими словами объясняю, да. То есть я не могу смотреть на то, как она взлетела. Я не могу смотреть на то, как она счастлива, как она красива, как она себя прекрасно чувствует. Потому что меня бесит ее жизненный триумф, и я ужасно плохо себя от этого чувствую. Понимаете? Поэтому он замолчал. Тут, ну, интересные переживания, да? С одной стороны, человек вроде как влюблен, с одной стороны, ну, с этой же стороны, да, он вроде как восхищен вашими успехами и вами как таковой, а с другой стороны, зависть его просто сожрала. Зависть его просто сожрала. Но в ближайшее время я не вижу, чтобы он начал диалог какой-то, да, чтобы он возвращался. Но здесь будет следующая часть ваших отношений. То есть просто не в ближайшее время. Ему нужно пережить вот это удивление,
от вашего успеха, от того, кто вы, что вы, да, вот, и нужно пережить зависть собственную, когда вот это все внутри перегорит, здесь все равно есть чувство у человека, вот какой бы он ни был, да, все равно есть притяжение к вам кубковое, все равно есть влечение сердца, и здесь человек будет проявляться, начнется следующий этап ваших отношений просто позже. Ему нужно побороть внутреннюю злость на ваш успех и зависть к вам. Господи, чуден мир, да, чуден мир просто. Что эти мужчины могут чувствовать? Остается только удивляться. Ну вот как-то так, мои дорогие, да. Вот такой у нас сегодня получился разбор, вот такие ответы. Надеюсь, что вы услышали то, что хотели услышать. Ну а я благодарю вас за ваше внимание. И, как обычно, хочу пожелать вам только одного. Встретить свою настоящую любовь и не потерять в ней себя. Ну а мы увидимся с вами в следующих видео. Пока-пока. Совсем плохой пульт.